Работает? Доброго вечера. Чего... Сейчас. Момент. Доброго вечера. Вы только что выступили. Как впечатление? Отличное впечатление. Вообще, честно говоря, я просто в восторге, в восторге от тех эмоций, в восторге от девочек, от этой энергетики, которая здесь присутствует. Знаете? Мне кажется, всем очень понравилось и я надеюсь, что все придут посмотреть на нас 2 апреля, что я, собственно, тоже рекомендую вам. В общем, все супер, спасибо. Так, и почему вы выбрали такую участь у самом этом конкурсе? Ну, в первую очередь, я думаю, все девушки здесь в первую очередь для того, чтобы доказать себе, чего они стоят доказать того, что, ну, несмотря на то, что кем бы мы ни были в жизни, каким, чем, каким бы мы, мой, простите, чем бы мы ни занимались, да, мы все достойны, мы можем выйти на сцену с улыбкой, мы можем завести толпу так, что все будут просто в восторге. Я надеюсь, что сегодня у нас это уже получилось, да? Дяку. Да? Дяку. Дяку, Почему вы решили принять участие в этом конкурсе? Э, и почему вы повинны в этом конкурсе? Да у нас пандемичный конкурс. А оба языка в украинском? Можно на русском? Может. Скажите, пожалуйста, почему вы решили принять участие в этом конкурсе? Ну, прежде за всего, потому что это могу для себе, да, а також довести э, до ридным, что я на щось доказать что... я не могу. Можно на русском, да? Ну, прежде всего, наверное, это для своих близких доказать э, им, что у меня есть таланты, я талантливая. Нако... Наверное, показать тот э, уже накопленный опыт на сцене, работа с микрофоном, дикция, поставленная. Вот. И мне очень нравится работать с аудиторией, быть на сцене, улыбаться и прежде всего дарить, наверное, людям добрые и позитивные эмоции, заставлять их этим улыбаться. Скажите, пожалуйста, сколько времени у вас заняла подготовка к этому конкурсу? Подготовка довольно тщательная и у нас первые репетиции начались с 8 января и продолжаются они по сей день каждый день без выходных. Да, я не скажу, что это легко, но я на это пошла и если я уже взялась за это дело, я его доведу до конца. Спасибо. Все. Да. Давай, давай, пой. Доброго вечера. Расповеди... Розкажіть, розкажіть, вибачте. Доброго ще розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній концерт, конкурс. Сьогодні у нас був черговий етап конкурсу краси міст ЗНУ, конкурс талантів. Саме шоу буде відбуватися 2 квітня у концертній залі імені Глінки о 18.00. Приходьте, буде дуже цікаво. Що вам ще розказати? Мабуть, ви. Юлія Юрівна наш о, головний організатор, ідейний натхненник. Які завдання стоять перед дівчатами? Чи треба період підготовки до цього конкурсу? Чого ми очікуємо другові? Я це не скажу. Ну... Андрій вот сейчас дают интервью. То есть я сейчас такси і еду, а ты к ним видишь. То есть мы же Якими звони еще раз. Антон называется. Якою повинна бути учасниця конкурсу краси, щоб якою повинна бути дівчина, щоб перемогти у цьому конкурсі? Щоб здобути перемогу, так. У тебе є?

Якою повинна бути дівчина, щоб здобути перемогу на цьому конкурсі? Дуже весела, добра та гарна. Ну, в моєму розумінні так. Вона ще повинна їсти м'ясо і е, ніколи вже не сидіти на, на дієті. Це е, головне моє правило. Але, але конкурс конкурс талантів краси е, наш е, міст ну, 2015. це... А вже ж дівчата потрібна. Ну, трошечки схуднути, трошечки підкачатись. Ну таке. Привести себе у форму. Так, ну а по-перше, це повинна бути добра, весела та енергійна. Дякую. І дуже неділю можна. бажано. Давайте вже незабаром 2 квітня у концертній залі імені Глінки. Ми запрошуємо вас усіх на шоу краси таланту та грації. Мізину 2015 Приходите, будет яскраво, весело и интересно. Патриотично. О, буде Можно вот это будет да история. Первый этап конкурса подошел к концу, но это не означает, что конкурсантки могут расслабиться, ведь финал конкурса пройдет 2 апреля. О боже, заново. А на, на украинском надо? Мы уже программу все пускай уже на украинском очень долго. Первый этап конкурса. Стой, Anyways. Первый этап конкурса подошел к концу, но это не означает, что конкурсантки могут расслабиться, ведь финал пройдет 2 апреля. Девушки нас удивляют, Моу, удивят, Первый этап конкурса уже подошел к концу. Но это не означает, что конкурсантки могут расслабиться. Ведь финал конкурса пройдет 2 второго... февраля. Какого февраля? Первый этап конкурса подошел к концу, но это не означает, что конкурсантки могут расслабиться, ведь финал пройдет 2 апреля. Девушки удивят нас не только песнями и танцами, но и стихами, рисованием и даже стендапами. Что ж, надеемся, это не последнее такое мероприятие в нашем городе, ведь у нас много милых девушек. Что ж, первый этап конкурса подошел к концу, но это не означает, что конкурсантки могут расслабиться, ведь финал пройдет 2 апреля. Девушки удивят нас не только песнями и танцами, но и стихами, рисованием... И Боже! Ты никогда не давался, так тяжело! Первый этап конкурса подошел к концу, но это не означает, что конкурсантки могут расслабиться, ведь финал конкурса пройдет 2 апреля. Девушки удивят нас не только песнями и танцами, но и стихами, рисованием и даже стендапами. Что ж, надеемся, это не последнее подобное мероприятие в нашем городе, которое бы так хорошо раскрывало девушек Запорожья. Прямо сейчас мы находимся на творчестве. Прямо сейчас мы находимся на конкурсе творческих умений мисс. Ну, умений. умений. Да? Прямо сейчас мы находимся на конкурсе творческих умений миз. Ну. И сегодня в очередной раз девушки доказали, что могут быть не только красивыми, но и безгранично талантливыми. Ну, могу еще раз сказать.